Мерабарка Кадашлар, давайте разберем такие словосочетания, слова как умут кайналу, земин газерламак, нидже, дёртлюк, недени Ламак, эльчмек, сёз или лав и сёз залмак Поехали. Итак, умут источник э, надежды. Сразу помещаем в контекст, чтобы так запоминалось лучше. Бо адам бана умут олду. Этот человек стал для меня источником надежды. Ну, понятное дело, что фраза такая вся позитивная, положительная. Земин Ламак» подготовить почву, собственно, здесь, так же как и по-русски, это используется, да, можно использовать в переносном смысле. Например, Севгесе, Истанбула, Ташин Мама, земин Хазарлада. Его любовь подготовила почву земин Хазарлада. Для чего? Истанбула, Стамбул. Ташин мама моему переезду. Например, могла сказать вот эта женщина. Не часто это услышишь, хотя как только мы узнаем новое слово, понимаем, что оно довольно часто используется. Сколько? Довольно много ожидает. Ну, например, Обенимичин неящеи рязды как много стихов он для меня написал, или она написала для меня, да. Нидже шир, обратите внимание, здесь в единственном числе используется. Нидже ойкю, сколько рассказов, повестей. Нидже роман, сколько романов калеме алды. Взял под ручку, дословно, то есть взял на карандаш, дословно, под карандаш, то есть написал калеме алмак. До чего же он много написал для меня стихов, повестей, романов. А дальше. Джеттлик, тоже касается стихов, это четверостишь. Ширин ильк, ики Я выучил или выучила первые а, два четверостишья стиха. Неден это значит почему? Неден это еще значит причина. То есть есть, например, другое слово в турецком языке причина. Себеп. Оно уже арабского происхождения, а здесь неден. А, чисто тюркское. Из других, из двух слов. Не что день отчего плюс причина как существительное. Не дени ачекламак раскрыть какую-то причину. Например, Амасу учитывался гечным, но в конце я отказался, отказалась. Бунун не ни этого причину ачекламамсана. Не могу я тебе раскрыть причину чего-то. Не дени ачекламак. Бунун не дени ни Раскрыть причину этого. Олчмек, измерить. Нам здесь интереснее страдательная форма. Олчулмек, быть «быть измерен». Например, Бусевги, hiçbir шейле олчулмез. Олчмек, олчмез, олчулмек, Не может быть измерена эта любовь ничем. Бусевги, hiçbir шейле Ну вот такая она вся из себя. Сөз перебить или ляв кесмек, перерезать слово, перерезать речь, то есть перебивать. Кесме например, кесме не перебивай меня, не перерезай мое слово. Ну и вы можете, например, попросить разрешения что-то сказать. здесь нужно использовать словосочетание сюз алмак, взять слово. Сюз алабелирми, могу я взять слово.